Новый матч Роналду и Месси. Замена для Гави. Хвича интересен топ-клубу. Будущее Мохаммеда Салаха. Обо всем этом и многом другом вы узнаете в этом ролике. А перед его началом я хотел бы сказать, что у меня есть группа ВКонтакте и телеграм-канал, в которых выходят актуальные новости из мира футбола. Ссылки на них вы сможете найти в описании к этому ролику. Нападающий мадридского Атлетико Антуан Гризманн не намерен переходить в МЮ. По информации от журналиста Фабрицио Романо, вероятность переезда француза на Олд Траффорд в данный момент крайне маловероятна. Дело в том, что Гризманн отлично чувствует себя в Атлетико и не хочет никуда уходить. Летом на руках у футболиста было многомиллионное предложение из Саудовской Аравии, которое было сразу же отвергнуто. Ливерпуль определился со своим планом в отношении Мохаммеда Салаха и ни за что не отпустит египетского нападающего в январе. На прошлой неделе издание ESPN сообщило, что саудовский Аль-Иттихад вернется за Салахом в январе, не сумев заполучить Мохаммеда в летнее трансферное окно. Однако трансферный гуру Фабрицио Романо уверяет, что Ливерпуль не собирается отпускать Салаха посреди сезона и готов отклонить любое предложение по 31-летнему египтянину. Несмотря на спекуляции насчет своего будущего, Салах великолепно проводит этот сезон, забив 12 голов и отдав 4 результативные передачи за Ливерпуль во всех соревнованиях. Английский клуб совершенно не готов поставить под угрозу свой сезон, продав Салаха в январе. Поэтому саудовским клубам придется отложить свой интерес к Мохаммеду до лета. Продолжающий свое восстановление испанец из Ливерпуля Тьяго Алькантара может вернуться на родину. АС проинформировал общественность о том, что известный полузащитник заинтересовал каталонскую Барселону, которая ищет замену травмированному Гави. Сообщается, что агент 32-летнего игрока центра поля испанской национальной команды получил уведомление об интересе каталонцев. А сам двукратный победитель Лиги Чемпионов не против сменить клубную прописку и оказаться в одном из сильнейших коллективов своей страны. Бавария действительно рассматривает возможность подписания Хвичи Кварацхелии. Sky Sport Deutschland удалось найти подтверждение словам главного тренера сборной Грузии, утверждавшего, что мюнхенцы следят за игроком. При этом на данный момент чемпионы Германии не предпринимают конкретных действий для подписания футболиста и не ведут переговоров ни с Наполи, ни с игроком. Флорентино Перес твердо настроен запустить Суперлигу Европы. Как сообщает Defensa Central со ссылкой на информацию журналиста Рамона Альвареса де Мона, президент Реала готов реализовывать проект независимо от того, удастся ли уговорить английские команды присоединиться к нему. 21 декабря Суд Европейского Союза объявит решение по разбирательству между УЕФА и Суперлигой, и от него будет зависеть, появится ли у клубов возможность создать новый турнир не под эгидой Союза Европейских футбольных ассоциаций. В случае удачного для него вердикта Перес будет готов запускать Суперлигу независимо от состава участников. А сейчас приятная новость для любителей футбола. Противостояние Лео Месси и Криштиану Роналду получило продолжение. Аргентинец и португалец, которые рьяно соперничали друг с другом на протяжении большей части карьеры, сыграют друг против друга еще как минимум один раз. Интер Майами Месси встретится с Аль-Насром Роналду в феврале 2024 года в рамках товарищеского турнира Кубка сезона в Эр-Рияде. Предстоящая встреча уже получила неофициальное название «Последний танец», олицетворяющая закат карьеры легендарных нападающих. Барселона предлагала Ливерпулю обменяться футболистами. Об этом информирует ресурс Football Insider. Блаугранос хотели отправить на Энфилд атакующего игрока Рафинью.
В обратном направлении должен был последовать вингер Луис Диас. Однако Ливерпуль оперативно зарубил потенциальную сделку. Красные рассчитывают на Диаса в долгосрочной перспективе и не намерены отпускать его в другой клуб. Жоао Сантос, который является агентом полузащитника Арсенала Жоржинья, рассказал о будущем футболиста в лондонском клубе. Все зашло в тупик. Мы подумаем об этой ситуации после февраля. Приоритет для нас остаться в лондонском Арсенале. Однако Италия всегда в наших сердцах, поэтому никогда не говори никогда. Если найдется итальянская команда, которой нужен Жоржинья, и эта команда будет подходить его игровым характеристикам, то мы рассмотрим такой вариант. При этом футбольные качества Жоржинья уникальны и нужны всем клубам мира. Когда какому-нибудь тренеру потребуется его умение, он позвонит Жоржинья. Приводит слова Сантоса Sportskida. Также появилась информация от Никола Скиры о том, что Жоржинья заинтересовал команду из Саудовской Аравии. По информации источника, неназванный саудовский клуб ведет переговоры с 31-летним итальянцем. Контракт Жоржинья с лондонцами истекает летом следующего года. Стоимость футболиста оценивается в 15 миллионов евро. Бывшему футболисту Барселоны Рональдиньо грозит конфискация 2 объектов недвижимости в Бразилии из-за задолженности перед налоговой службой, сообщает Daily Mail со ссылкой на бразильские СМИ. Как отмечается, руководители налоговых органов заказали оценку активов бразильца в сфере недвижимости в Рио-де-Жанейро и его родном штате Рио-Гранди-ду-Сул, чтобы в случае необходимости их можно было использовать для выплаты возможных компенсаций. Точное местонахождение объектов не называется. Налоговые инспекторы обратили внимание на собственность игрока после того, как не обнаружили средства на банковских счетах футболиста. Реал Мадрид рассматривает возможность осуществления трансфера центрального защитника Тоттенхэма Кристиана Ромеро. Об этом информирует журналист Экрем Канур. Шпоры могут продать чемпиона мира в составе сборной Аргентины за 60 миллионов евро. Помимо Реала за Ромеро следит мюнхенская Бавария. В текущей кампании Ромеро провел 11 матчей в рамках АПЛ, записав на свой счет 2 результативных удара. Полузащитник Аль-Хиляля Рубен Невеш не покинет свою команду в январское трансферное окно. Как сообщает журналист Дэвид Орнштейн, португальский хавбек уже успел хорошо обустроиться в Саудовской Аравии. Более того, руководство Аль-Хиляля считает 28-летнего полузащитника одним из своих ключевых футболистов.